Ну. На меня. Посуши себе волосы. Да, как надо? А можно я теперь? Дай ему, он тоже посушит. Ты маме идешь сушить? А иди Лане посуши. Лане. Где Лана? Давай Лану посуши. Маме, иди посуши. Маме. Можно я посушу? Можно? Нет, нельзя. Дай, пожалуйста. Нет, не дашь. Дай, пожалуйста. Дай, пожалуйста. А нет, не дашь. Иди, мама, посуши. Дай мне, дай, пожалуйста. Если ты так хочешь, на, бери. Вот. Посушили себя, посушили вас.